Всем привет, это Гараж 137, и сегодня, как вы уже поняли, будем разбираться со скрипом тормозов. Для того, чтобы добраться до колодок, надо снять барабан, чем мы сейчас и займемся. Поддомкрачиваем машину. Как же снять колесо без домкрата? А никак. Не, конечно, если постараться, можно. Но мне этот вариант не подходит. Извлекаем сплинт, берем головку на 24, все, гайки нет, остается только снять колесо. Вон аж. Видны колодки, теперь остается их снять. Я уже вижу причину, почему они свистели. А свистели не по причине той, что они не полностью притерты. Но это дело времени. И в чем заключается моя работа? Снять тут фаску под 45 градусов. И после этого, возможно, писк этот, как в маршрутках, пропадет. Ну или хотя бы уменьшится. Потому что ездить с таким писком ужас. Люди на переходах аж шарахаются, думают, что это такое. Конечно, можно все это дело смазать солидолом, и оно скрипеть не будет. Но я думаю, это можно сравнить с самоубийством. Что и так Запорожец хрен остановишь. А со смазанными колодками, наверное, можно и не пытаться даже его остановить. Начнем. Первая колодка почти готова. Даже можно сказать готова. Вот так выглядит моя фаска. На одной стороне и на другой. Конечно, чуть грубо сделано. Но если будет мало, будет повод сделать еще раз. Особенно это просится здесь, где выступ ровно
прямой, под прямым углом. Все, обе колодки готовы. Теперь время установить их на место. Немного дадим свежего дыхания в подшипнике. Подшипники сильно пережимать не надо, а то начнется сильный их износ. Надеюсь, суть процесса ясна. Я сейчас сделаю переднее левое колесо, и потом засниму результат. В общем, я пришел к выводу. Способ, может быть, и действует, но не на этих колодках. Эти колодки как и скрипели, так и скрипят. Одна из причин, почему мои колодки еще скрипят, это из-за того, что пятно прилегания одно с одной стороны. Тут нема никакого касания с барабана. И тут есть. В чем смысл этого всего? Когда я жму на тормоз, усилие распределяется не по всей поверхности, а только по вот этим двум частям. Поскольку усилие на этих двух участках больше, чем по всей поверхности, происходит интенсивное стирание колодок, плюс ко всему их нагрев. Они греются, стираются, абразив попадает в среднюю часть, а средняя часть более-менее плотно лежит с барабаном. И тут вот оно создает тот противный скрип. Я думал, это проблема в самих колодках. Ну да, пока не притрутся, скрипеть будут. Я думал их переклепать на другие накладки. Но потом так прикинул, те колодки, которые сейчас у меня стоят, хоть они и не притертые, но тормозят они шикарно. А те, которые старые у меня были еще с завода, скорее всего, я тормозил, что ж, оторвало накладки. Причем на обоих передних колесах. Вот такие вот дела. А по поводу моего скрипа, надо ждать, пока колодки притрутся, а потом уже разбираться, если скрип не устранится.